Всем привет, это находится канал Мания. Это вторая часть, как мы готовим, и сейчас мы будем кушать желе. Очень вкусно. Это вторая часть. Сейчас вот у меня желтая, пробуем. Очень вкусно. Сегодня будет очень много колбасы. Ясик тут тоже. Все добропорядочные хозяева, Я с выруби видео. если собаки всегда стоит. На паузу поставь. Скажи, как тебе нравится? Да. Есть оранжевое желе. Вот. О. Вот желе. Ну, холодненькое. Чуть-чуть, капельку совсем. Вкусненькое. Вообще-то все. Готовьте тоже желе. Всем пока-пока.